Всем привет! Сегодня на завтрак у меня были вот такие вот сырники. Они были с клубничным топпингом. Покупала я в пекарне «Люди любят». Ну и собственно ко всему был чай зеленый. Люблю это сочетание. Затем на ужин у меня были остатки тушеной картошки со свининой и плюс овощи. Очень люблю это, было безумно вкусно. Буду еще такое готовить. Затем на перекус у меня тоже были остатки шарлотки. Она очень мягкая, сверху карамельный топпинг, безумно вкусная и нежная. Напишите, пожалуйста, в комментариях, как часто вы готовите выпечку. Из выпечки я очень сильно люблю творожную и плюс вот шарлотку. Также не забываем подписываться на мой телеграм-канал, ведь там я выкладываю ежедневные посты, а также мы ежедневно общаемся. Всех там буду с нетерпением ждать. Всем спасибо огромное за просмотр, спасибо, что подписываетесь, и всем пока!